Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас по-прежнему 10 января, среда, и это вторая часть моего сегодняшнего выпуска по поводу очередных хороших новостей из сферы поставок оружия Украине, ну и вообще о перспективах, стратегических перспективах войны против Мордора. Ну и еще хотел вам сказать, я, по-моему, нашел своего кандидата в президенты Соединенных Штатов Америки. Ей только осталось немного выйти в финал. Я имею в виду Ники Хейли. Вот вчера она высказала кратко свою позицию по оказанию помощи Украине. Почему это нужно делать и как. Которое, просто вот вошло в меня как будто... Да, собственно говоря, это те идеи, которые мы с вами обсуждали в течение месяца. Первое. Украине надо помогать. Потому что если оставить Украину без помощи, не дай бог, Мордор выиграет эту войну, следующий будет НАТО. Одна из стран НАТО. Мысль ее такая, что то, что не обещают, они это, как правило, делают. Она приводила примеры. Поэтому вот они сейчас открыто говорят, я вам только что сказал, это идиотизм, они заигрались уже с этими угрозами, они просто работают против себя. И вот Ники Хейли подтвердила, что эти идиоты уже работают против себя своими угрозами. Так вот недавние угрозы о том, что после Украины мы пойдем на НАТО, не оставляет у нас никаких сомнений, что они это сделают. Поэтому мы не имеем права не помочь Украине, чтобы она победила, разбила этих людей. Как мы должны помогать? Мы должны оказать всевозможное, дать все оружие, что необходимо для победы. Но наш же собственный опыт показывает, что в виде помощи, когда речь идет о войне, нельзя давать деньги даже друзьям, даже ближайшим союзникам, потому что это приводит людей в искушение, и возникает коррупция, даже среди союзников. Поэтому все оружие в Украине и никаких денег ее правительству. Блестящая формулировка. Ники Хейли за последний месяц сделала рывок. По последнему опросу общественного мнения она отстает по одному из опросов от Трампа всего на 4%. Всего. То есть взлет ее за последний месяц был колоссальным. Будем надеяться, тем более, что у Трампа ситуация ухудшается. Вчера или в понедельник, в общем, в течение последних 2 дней апелляционный суд Соединенных Штатов Америки рассмотрел апелляцию Трампа по поводу, вернее, не апелляцию Трампа, а он рассматривал просьбу или motion Джека Смита, это прокурор, который ведет дело Трампа по поводу его участия в организации и попустительстве мятежа, который был поднят 6 января с захватом Капитолия. Это был панел, там присутствовало 3 судьи апелляционного суда, 2 те, которые имеют симпатии к демократической партии, 1 республиканской партии. И что интересно в этих слушаниях? Аргументы представителей Трампа показали, они не оспаривают, что он совершил преступление. Потому что это невозможно в этом убедить. Уже все. Их позиция состояла в том, да, он совершил это все. А может и худше мог бы совершить. Но он же президент, а раз он президент, он должен иметь иммунитет. И вот такая позиция вызвала неприятие даже у судьи Хендерсон, это республиканка, которая поджарила на сковородке адвокатов Трампа своими вопросами. Один из вопросов звучал так примерно. Ну а если бы он дал указание
команде котиков убить кого-то, политического оппонента, и его бы убили, он что, опять был бы, имел иммунитет против этого преступления? Представитель, значит, защиты Трампа сказал, да, это было бы преступление, но у него был бы иммунитет, если бы, то есть для того, чтобы его чтобы он не имел иммунитет, нужно ему подвергнуть сначала импичменту, а потом можно было бы его судить. Но поскольку сейчас импичмент против него невозможен, он же не на должности, значит, все забудем все прошлое. Ну и еще один аргумент с адвокатов Трампа о том, что если мы сейчас его засудим за это дело, то это просто откроет шлюзы для массы дел против предыдущих президентов. Но это ерунда, потому что против кого можно было сделать импичмент, сделали, включая Клинтона, Обаму вроде бы не за что, Буша тоже не за что. Остальные уже, ну, этот самый Картер, ему уже под 100. Вот, поэтому в ближайшие дни ожидается вердикт этого апелляционного суда. Но тут еще и прецедент есть. Прецедент касается президента Никсона, адвокаты которого пытались использовать вот эту идею о иммунитете, когда у него суд затребовал представить пленки, злополучные пленки, которые он дал указание записать в штаб-квартире демократов. И тогда суд не принял во внимание никакие аргументы в пользу иммунитета. Ну, то есть, вот единственное сейчас, что вызывает сомнение, вот этот аргумент, что если мы сейчас примем это решение, снимем Трампа, а потом, значит, будем его судить и посадим, то это повлияет на всех предыдущих президентов. Ну, как-то, я не знаю, по-моему, не работает. Короче говоря, его поджарили со страшной силой, и он туда сам пришел и вел себя как котик спокойный. Единственное, что он опять пригрозил, но не судьям уже апелляционного суда, он сказал, что если его снимут, то тогда в стране начнется бедлам. Так он все 4 года при его президентстве он был. И сейчас то, что он наобещал уже, то, что он плевать ему на Конституцию, законы Соединенных Штатов Америки, он будет мстить своим врагам. Ну что это, как не бедлам? Вот, поэтому в ближайшие дни мы ждем это заключение. Ну, потом еще опять у Трампа есть ходы. То есть это панел рассматривал. Он может настаивать после этого на том, чтобы апелляционный суд в полном составе это все рассмотрел. А потом он еще может в Верховный суд апелляцию подать. То есть весь вопрос о том, сколько это все продлится. Но пока все идет достаточно быстро. Достаточно быстро. Ну и еще одно. Пока там вот суть до дела с Трампом. Но если то есть это все подрывает же, естественно, его рейтинг среди избирателей. Его не случайно Ники Хейли стремительно набирает обороты. Еще немножко, и она выйдет на первое место. Вот тогда я 2 руками за нее проголосую. Совершенно правильная женщина. Главный вопрос, который меня интересует, это помощь Украине и отношение к Раше. А тем временем, как сообщает тот же самый Bloomberg, в декабре месяце опять секретное совещание в Белом доме, которое созвал помощник президента по нацбезопасности Салливан. Это было совещание с руководителями ряда оборонных предприятий ВПК Соединенных Штатов Америки. Среди компаний, руководство которых было приглашено на это совещание, были, ну, вот я несколько назову. Это компания Palantir Technologies, Anduril Industries, Fortem, Skydio,
и ряд других. Чем они примечательны? Чем примечателен состав этих компаний? Это, можно сказать, инновационные компании. Это те, которые были созданы не государством, не путем слияния других крупных компаний ВПК. Это компании вот как SpaceX, Маска. То есть они созданы подвижниками, мыслителями, инноваторами в области производства вооружений. Начали это стартапы, получились с самого начала. И эти все стартапы в кратчайший срок получили контракты, добились контрактов на сумму $1 миллиард и выше. То есть это такие выскочки, но яркие, блестящие выскочки. Некоторым из них, допустим, компания Anduril, если я не ошибаюсь, им даже пришлось, еще одна компания Fortum, опять-таки, если я не ошибаюсь, им пришлось выставить судебный иск против Министерства армии Соединенных Штатов Америки за то, что их не допускали к какому-то там конкурсу, к тендеру на какой-то проект, значит, для вооруженных сил Соединенных Штатов Америки, и они выиграли у Министерства армии эти иски, их допустили, и они получили этот проект. Чем занимаются они, эти и другие? Значит, они занимаются производством дронов, разведывательных и ударных. Они занимаются разработкой средств борьбы с дронами, а также занимаются производством софта, который работает с большими базами данных. Ну, то есть я так подозреваю, что это опять-таки софт для обеспечения. Ну так, если уж совсем пофантазировать, вы, наверное, слышали такое выражение, как рой дронов, да, когда это не один, не два, их летит целая стая, и для того, чтобы синхронизировать работу, их необходим, естественно, сложный софт. Так вот, среди этих компаний есть такие, которые занимаются подобным софтом. И их софт сейчас используется в разведывательных службах Соединенных Штатов Америки, а также в тех службах, которые занимаются выявлениями террористов, затем тем, кто отмывает деньги там, и так далее. Ну вот, то есть они говорили о технологиях разминирования, о беспилотных авиационных системах и других продуктов для противодействия российскому использованию беспилотников и других систем вооружений. Речь идет о том, чтобы закрыть небо над Украиной. То, что написано, господа, было в аналитическом материале Министерства обороны Эстонии. Закрыть небо над Украиной. По словам официальных лиц, цель состоит в том, чтобы подготовить оборонную промышленную базу США как к непосредственным потребностям Киева, то есть как можно скорее это сделать. Это нужно делать немедленно, как писали эстонцы, так и к любым будущим конфликтам или критическим зонам, то есть обеспечить мирное небо или закрытое небо для Украины на долгосрочную перспективу. Закончилось принятием решений. Салливан перевел господина по имени Махер Битар из Совета национальной безопасности, где он занимался вопросами разведки и обороны, в специально созданную группу, то есть он сделал его главным по контролю за развитием инновационных технологий поля боя. То есть создана специальная группа, посажен специальный человек, конкретное решение. И все это опять-таки, как вы заметите, оно вписывается в вот тот аналитический документ, который предоставила Эстония на утверждение группы «Рамштайн». Я думаю, что Зеленский правильно бы сделал, если бы обсудил эти идеи, поддержал и, самое главное, договорился с эстонцами
а затем и с британцами, с которыми, возможно, он встретится в Давосе, о дальнейшей координации действий в рамках вот этого документа. Таким образом, вот на этом я остановлюсь, потому что дальше не хочу. Дальше я разовью впоследствии в своих последующих видео вот те тезисы, которые сегодня наметил. А пока, сейчас, как американцам, объясню, что я только что сказал. Первое. Решение в отношении Раши принято на Западе. В принципе, вот даже теми силами закулисья, которые, как многие сторонники конспирологических теорий считают, что именно они руководят всем этим миром. Так вот, в отношении Раши решение принято. Мордор должен быть приструнен и основательно. Курс на поражение. В этой связи, значит, деньги есть. Лучше бы, конечно, плюс Соединенные Штаты Америки, но даже если Соединенные Штаты Америки воздерживаются, и все равно на этого денег хватит, вполне достаточно. Это не просто слова, это не просто разговоры, а конкретные меры уже предпринимаются. Пример вам, вот последнюю информацию, которую я отдал о совещании в Белом доме, о назначении конкретного царя, как его называют, который будет теперь из Совета национальной безопасности или Белого дома руководить этим делом. Предпринимаются уже решения конкретные, разрабатываются, вернее, обсуждаются и намечаются конкретные проекты, которые будут осуществляться в рамках этой концепции. Предприятия и заводы, которые будут работать, частью станут фактически ВПК Украины, но будут работать часть в Европе, часть в Соединенных Штатах Америки. Конкретные компании есть, которые этим делом занимаются. Вот эти компании, которые я вам перечислил, 3 из них уже фактически в контакте с правительством Украины по отработке уже деталей, как они будут работать над этим проектом. Плюс вот те виды вооружений, о которых я вам рассказал, в общих чертах, и их тактико-технические данные свидетельствуют о том, что это оружие имеет стратегическое и может иметь стратегическое значение. Это не оружие для поражения объектов на временно оккупированных территориях, таких как там Восточная Украина или в районе Запорожской области. Они даже излишни для ударов по Крыму. То есть это оружие для удара вглубь, в большую глубь чисто российской территории. Вот из этого и надо исходить. Из этого, значит, я лично могу сделать вывод, что ядерный шантаж этих бледной моли и окурка и его пропагандистов, значит, вместе они с ядерным шантажом отправляются вслед за крейсером «Москва», и теперь, по идее, разговор с ними должен быть другой. Вот, собственно говоря, как я вижу ситуацию на данный момент. И на этой высокой ноте, господа, позвольте закончить это видео. Как всегда, слава Украине и вооруженным силам. Враг будет разбит, победа будет за нами. Вам, друзья, выдержки, мужества и твердой веры в нашу победу. И, кстати, еще одно маленькое замечание. PS, как говорится, по скриптум. Вот эти все события, решения и все эти действия, которые предпринимаются, однозначно свидетельствуют о том, что никаких разговоров на Западе о сепаратных переговорах или о том, чтобы заставить Украину вступить в переговоры с Кремлем сейчас, то ли с целью заключения мира, что вообще невозможно, это вообще отбрасывается, даже не рассматривая, а заключить хотя бы временное соглашение с целью приостановки военных действий или временное перемирие. То есть это уже просто не стоит. Такая постановка вопроса считается, во-первых, она полностью противоречит интересам Украины. Я вам говорил, что переговоры
приостановление военных действий для того, чтобы провести переговоры, то есть замораживание конфликта, это удавка на шее Украины. И это рассматривается неприемлемым, недопустимым и для Запада. То, что я вам сейчас рассказал, свидетельствует только о том, вперед, полный вперед, до полной победы. Ну, что такое полное, дальше мы с вами обсудим. По крайней мере, то оружие, которое намечается, оно свидетельствует о том, что ее можно добиться без всяких катаклизмов типа ядерной войны. Итак, еще раз, господа, всего хорошего, желаю вам приятного вечера и завтра встретимся в очередном видео. До новых скорых встреч!